Всем привет! И с вами Анна Настя. И Милана Майлокотик хэштег. И сегодня вот в интернете делают многие видео, типа слайм из 3 ингредиентов, допустим, разные, они вообще не получаются. И в холодильник ложить. Да, потом. зачем-то я пыталась раньше, мне ничего не получалось. И вот эта Милана, она мне подсказала, моя слеповина, как делать слайм из из главных 1, 2, 3, 4, 5, 6 ингредиентов, но зато правильных. А дальше там уже повыпендриваться. 1, 2, 3, 4, 5. Из 5 ингредиентов, а дальше уже там повыпендриваться. Да. И для этого нам понадобится блюдце. Клейпва. Потом нам понадобится ароматизатор, розы в нашем случае. Блестки. Пена для бритья, ну гель для бритья. Крем для рук. Зубная паста по желанию и крем тоже по желанию. Да, и загуститель натрия. Да. Теперь давай восстановим порядок. Сначала мы добавляем... Клей. Сначала клей. Весь? Вот здесь такая баночка маленькая за Да. 35 рублей. Это весь. Давай я. С вами же Скажу, когда сок. нормально? Или он такой должен быть консистенции? Все. Точно все? Да. Если что добавим. Все, сейчас покажу подписчикам. Немножко. Сейчас. Милана добавит. Сейчас вот, смотрите. Добавили клей. Сейчас мы добавляем ароматизатор. Ароматизатора чуть-чуть, иначе... вам- Может, чайную ложку дать? Давай. Близко не подходи к экрану. Да он вообще не льется. Не льется. А, так надо пробку воткнуть. Ой. Я лучше здесь открою. Ты куда свою ложку суешь? Подожди, надо сначала открыть, а потом уже ложку сувать. Давай сюда ты. Можно? Все, полезла. В загустителе тоже будет пробка. Бля. Давай. Бля. Не, роза прикольно. Нормально, Всё, не перебор? да, нормально. Стой, давайте покажем этот процесс. Сейчас Да, мы давай. закрываем, ребят. И сначала просмотрите видео, а то может не получится. Да, мы не клянемся, но оно Давай, клянется. показывай. Добавляем ароматизатор от стока. Да, чуть-чуть. Все. Мешкаем. Давай я эту ложку намешкаем. А эту пока сюда положим. Давай Да. салфетку принесу. Давай. Следующий ингредиент у нас Стойте. будут блесточки. Потом. Блестки, да? Потом следующий. Вот сейчас понюхаем. Прикольно. Так, смотрите. У нас есть два вида блесток. Вот такой Давай один ты добавишь, другой я. А оба? Да. Давайте. Только давайте сначала- капельку, главное не... Да, давайте. Нет, в ручку. Сейчас я чуть-чуть. Сначала я. Ой, блин, а. Подожди. Не получилось. Блин, ладно. Думаю, что столько нормально, я думаю. Вот столечко блесток. Таких вот не блесток, а этих, как их там. Открой, пожалуйста, мне. Сейчас. Ты мой закрой его. Просто она... Да, ладно, я сама. Сейчас. А, нет, все. Чуть-чуть. Я Покажи. на рук не буду. Вот. Да, иначе потом хрен это. Давай, показывай. Все. Вот, что у нас получилось. Да. Давай эту ложку мешанкаем. Мешать. Блестки упали. Ладно, хоть закрытые. Да. Следующий ингредиент. Подождите, мы не перемешиваем. Давай я. Встряхни. А я не стряхивала. Я сама не... Скажешь стоп? Сейчас, подожди. Запечатлить же надо. Видно? Видно? Да. Да. Я буду по чуть-чуть. Все, давай. Все, точно? Да, потом, Или еще одну капельку? потом, если что, еще добавим. Окей. Это гель для бритья. Давай ты мешаешь. Но это гель для бритья. Надеюсь, получится. Мы не зря здесь потратили 100 рублей. Ну нет, всего, вот у меня пен дома было. Все, что было дома, это не считается. Блестки, это мы давно купили.
всего где-то доход слайма. Ну, Покажи, какая жужука получилась. жужука. Это так должно быть? У тебя так же получилось? Да. Такая жужука. Лучше слайм. И следующий ингредиент у нас... Зубная паста! Говори, запечатляй, давай. Сейчас запечатлим. У нас такая паста, у нас еще есть Колгейт. Такая, думаю, Колгейт лучше. Только с... Не, давай лучше я. Жалко. Ты можешь перепустить, будет липнуть. Не надо водить, пожалуйста. Я не хочу, чтобы... Когда мы чистили зубы, мы чистили это пеной. А как? Лучше просто брызни и все, пожалуйста. Все. Сейчас. Да придай. Не надо, пожалуйста. Я не хочу чистить зубы клеем. О, все. На, закрывай. И этот... Да, я перемешаю. Мне кажется, столько мало. Лена, все шуршит там. Покажи, что у вас получилось по консистенции. У тебя так же было просто? Прям точь-в-точь? Да. Только у нас не столяр. А, мы дебилы маялись, а можно было просто перевернуть камеру. Все, давай. Вот. Как просто? Ну, без этого никак. Да. Следующий ингредиент у нас... Крем. Такой вот Я крем добавляю. детский. Лоханулись. А я пока открываю. Клубника пахнет и баблгамом. Это я, здравствуйте. Должен быть Здравствуйте. крем Сейчас нежная защита. и Сейчас я дам смягчение. Милану. Алло, мам. Приветик, все хорошо. Это мы с вами делаем и все на YouTube снимаем. Не, ее мама еще не пришла. Хорошо, пока, мама. Целую. Что ты там орешь? Что это? Я вляпалась. Куда у нас видео не очень, мне кажется, его надо переснять. А ты крем уже добавила? Нет. Так, сейчас мы этот момент запечатлим. Я добавляю. Я. Ты уже добавляла пасту. Да. Сейчас Говори. Стоп. переверну. Стоп. Какая? Так, давайте мешать. Мешаем. И самый последний. Давай. Нет, лучше тетраборат ты. Да. Пусть дай хорошо И перемешай. сначала до на ложку. пузырьков. Давай стряхни с этого. Переверни ее лучше. Потом... Пробочка. Давай я пробочку, я специалист по пробочкам. Специалист на по пробочкам. О, ну да. Чуть-чуть, пожалуйста. Я тебя умоляю. А! Нет. Перебор? Нет. И мы мешаем, мешаем. Давай, закрывайте трубу. Мешаем. Ты говорила, хорошее получится что-то. Ну, у меня хорошо получалось. У тебя сразу так было или не сразу? Ну, вот видишь уже. Сейчас Постепенненько загущаешься. Неужели это был мой первый получившийся слайм в жизни? Давай я попробую. Попробуй. Так, масса такая вот. У тебя так же было или как-то? Да. И долго ты мешала? Пока не загустится. А не надо туда больше еще этого? Какого там загустителя? Не, наверное. Сейчас подождите. Мне что-то как-то это Надо. мне как-то не по себе. Нормально. Еще? Пробочка. Почему тебе так идет? У тебя все получается, а у меня ничего никогда не было. Блин, я потерялась. Блин, я потерялась. Все, нашлась. Во, видишь, уже загущается. Можно я попробую? Можно я попробую? Да.
Блин, что-то это... Оно не хочет теперь назад идти. Все. Что попробую я, давайте. Я маленький кусочек взяла, сейчас буду его мешать. Я в тарелке попробую. Я один раз, мама мне купила, сделай слайм сам, типа там, набор. И я перемешивала слайм, знаешь, как? Так. В перчатках. Немножко что-то у нас уже получается. Что я не вижу, не замечаю этого. Сейчас я руки помою. Угу. Так. Ты мешай. О, можно? Я даже до такой массы еще не доходила. Когда в интернете у них все за пару секунд. Добавили муку, и у них все. А может, сюда надо капельку соли или муки какой-нибудь? Не получится баффер слайм. Я ж такого слова, блин, не знаю. Нам даже с мамой жалко таких есть яичек. Мама говорит, подарить кому-нибудь яйцо. Мы такие красивые яички делали. А, это же не под слайм тема, ну. И вот такие животные. Вы все съели? Пока, да. Покажи, что у нас получается. Я ложусь спать. Моя мама в 5 утра. Христос воскрес. Не больно? Нет. Вот, Покажи. это не... Получается. Сейчас я руки покажи. Покажи на камеру. Нас. Ананас. О, я же ананасик. Жалко, что у меня нет ананасового ароматизатора. Может, мне это в лайк выложить? Пропозоримся, думаю, что ли? Теперь мы принялись мешать лук. А я нет. Фу. Чем я это придумала вообще взять это вот? Как-то не получается, мне кажется. Добавь еще чуть-чуть. Угу. Немножко. Сама добавь, пожалуйста. Сейчас. Когда впервые за все десятилетие заметил, что у тебя край вот так делает. Дима, только чтобы туда... Что добавить чуть-чуть ароматизатора? Я сама. Это супер переборщишь. Ты переборщила. В смысле? Ну, я тут... Покажи. Идем. Я его размешала уже. Сколько-то слайма больше нет, мне кажется. Мы все убрали. Вот все, что Получилось. Ну, я думаю, еще получится сейчас, как ты думаешь? Бери, иначе у нас кончается. Пожалуйста, положи. Все. Нашла волну. Сама можешь взять, он не липкий. Нет. Он не липкий. Ну, сейчас я перемешаю до однородной массы. Потом все. Получается, как у меня. Христос Воскрес! воскрес! Да не бойся, я тебя никогда не била. Вот такое вот у нас. Все можешь взять, он не липнет. Ой, это А мой я слайм. собираю с тарелочки. Ой, это мой первый слайм. Ой, что нам чуть-чуть как-то это остается. И это у тебя тоже так же. А потом Все, его надо вот так вот. моя мама не поверит, если я ей скажу, что я сама сделала слайм. Она скажет, что дурак, что ли? Это невозможно, она скажет. Давай. Ребят, способ работает. Только не переборщите с загустителем. Я вас прошу. Давай сделаем еще один. Да. Чтобы побольше был. И всем пока! Нет, пока еще не пока. Не Мы щас- пока. пока мы не- Интересно, а куда мы положим это слайм? У меня есть пачка, сейчас покажу. Там старый слайм засушен. Не слайм, а просто в легкий пластилин обычно. Ой, я в легкий пластилин шампуня добавила, вот и мой слайм был бывший. Я только так умела слаймы делать. Еще давай рискнем. Как? Уфу. Вот, смотрите. Добавим шампуня. Нет. Нет, ни за что. Сама рискую. Вот, хорошая баночка. Только пластилин в ней выветрился у меня.
Вряд ли слайм выветрится. Я еще маму попрошу. Может быть, ты откроешь? Зачем? Как бы слайм туда положить. Ты же сказала, воду еще нужно налить. Какую потом? Ну, не сейчас, не сразу. Когда? Ребят, еще потом надо будет на несколько дней воду. Руки помоем, а она что-нибудь пускай расскажет. Хорошо. А потом надо будет этот слайм на несколько... Где-нибудь послезавтра. Вот послезавтра вы можете этот слайм на несколько дней в воду положить. На 50-30 минут. Точнее, 20-30 минут. Секунд, может? А я сказала несколько дней. Мама, привет. Мама, Он тянется. офигеть, как классно. Давай я добавляю клей. Да мы еще что ли делаем? Да. Ребята, вы самые лучшие на свете, ребята. Только он пузырьки не надувается, или у тебя тоже так же? Естественно. Христос воскрес. Я от него кайфую, от этого слайма просто. Мои друзья не поверят, если я им это скажу. Если я своим это друзьям скажу, они не поверят. Они скажут, что дурак, что ли. Так же, как и мама, в принципе. Блин, надо было до ароматизатора этого добавить. Мы же один слайм делаем, такой большой. Потому что если мы два разных делаем, может туда еще посыпки добавить? В этот? Нет, в этот. Нет, не надо. Он будет опять улетать. Давайте добавим сначала. В смысле улетать? Ты его вот так вот тянешь, он у тебя порвется. И вот эти вот блески все высыпятся. Блески потом добавим. Так, что там следующее? Пена. Кстати, вот берите гель, не бойтесь. Если у вас крем, это еще даже лучше. Крем или пена. А если у вас крем для бритья, то осторожно, совсем чуть-чуть. Если пена, то можете побольше. А если у вас гель для бритья, ну, как у меня, как обычную пену добавляйте. Не волнуйтесь, когда у вас написано гель, это не значит, что нельзя делать слайм. Я вообще этот гель, не знаю, как я нашла. Меня никто не видит. Аккуратно, не вози по клею. Хотя мама все равно это не чистит зубы этой пастой, она другой чистит. Но это моя паста. Ребята, я просто кайфую от тебя. Я благодарю. Мерси. Покажи им, что у меня получается. Вот. У меня. Вот. Сейчас. Вот. Смотрите. Клеевыми руками брать планшет. Вот. Какая-то каша. Малаша. Следующий. Маме надо позвонить. Или потом. Потом. Я хочу сейчас. Пускай она не могла, чтобы она не могла делать работу себе. Чтобы она там ее это провылала, что у нее дочь слаймер. Я буду продавать в школе слаймер. Нет, не буду. Если ты выйдешь в школу. Да, вообще, да. Я еще своим подписчикам пообещала, что в ближайшие 2 месяца не будет слаймер. Как мне телефон-то взять? Посмотрим, что. Чуть липковатый, конечно. Кого бы еще добавить? Никого. Пену. Улетела. Алло, мам, привет, ты где? Вот что у меня получается. Ну, нет, ну, у нас слайм получился. Вот. Хорошо. Бэм. И мы мешаем. Уже загущается. Мой слайм. Я уже показала, что у меня получается. Ага. Блин. Понюхай, как вкусно пахнет. Волосы. Тёма, если ты смотришь это видео, а ты его смотришь, вот ты не умеешь делать сам слайм. Вот приедешь со мной на базу или ко мне в гости, я к тебе приеду. Мы с тобой купим эти ингредиенты и я тебя научу это делать. Если ты это запомнишь. Запомни. Не надо, только мы это вместе будем убирать, не я одна. Ладно? Поделаем слайм, уберемся, потом будем играть в лол.
Я буду себе каждый день делать слайм. Ух У меня, ты! у меня тут еще один слайм, кстати, хватает. Еще один сделаем. Вау. Мне, знаете, что нравится в изделиях слайма? Ну, когда ты его делаешь. Первое, когда добавляешь пену для бритья, именно пену. Ну или гель тоже самое. Да. И когда ты перемешиваешь. Мне когда перемешиваешь, например, я люблю, когда добавляешь там клей и пену. Клей тоже там залипашно. Еще добавляем загуститель. А откуда ты этот способ взяла? Как делать котлету? Сама придумала. Да? Да. Точнее, придумала моя сестра. Настя? В принципе, ну и тоже, да. Я ее сестра. Я Настя. Не она моя сестра. Я шучу. Куда блестки или не блестки? Ну что туда упало? Меня мама убьет. А, нет, это не блестки, но она убьет. Может, тут какая крышечка упала? Интересненько. Добавляем. А сестрички Лайв тоже делают. Ой, Мария Умайгад тоже делает слайм. И Макс Монинг. Да, я знаю. Вот они завидуют, пускай. Самодельные рецепты. А они какое-то говно делают. Не, Мария Умайгад нет, а Макс Монинг, не знаю. О, он теперь начинает дуть постепенно. А Лера умеет слайм? Кстати, мы с Лерой переписывались. С моей? Вчера, ну, с нашей, да. С улицы. Потом тебе покажу. Там не очень хорошо переписка уложилась. В лайке? Она что в лайке сидит? Она знает, что такое личное сообщение. Которая Лера Леопардик. Ну. Не бойся, я не про Леру. Не про подругу Милану, в общем. Бывшую подругу. Я про нее. Про маму мелкую Леопардика. Кстати, если вы сидите в лайке, Я ищу лип. вот. Мой аккаунт называется Ананастик по-английски. А у меня Милана Майл Котичты. Ну, у нее есть лип. У кого? У тебя. И кто? У тебя есть лип. Точно, я поняла, сейчас забыла. Я же у тебя лип. Так мы с тобой в живых увидимся. Ну, это то же самое. У нее лип Артем. Подписывайтесь в ВК на Артема. Он хороший мальчик. Артем Симороз. У него... Артем, если ты смотришь YouTube, пожалуйста, не обижайся. На что? Если он смотрит YouTube. На что не обижаться? У него, конечно, угарные фотки. Обязательно зайдите на него в ВК. И еще раз вам я повторю. Артем с заглавной буквой. Симороз с заглавной буквой. Это его фамилия или имя Симороз? А фамилия Артем. Артем, конечно. Алиса думала, знаешь, что она думала? Она знает про него. Нет, Алиса думала, что Путина зовут Путин. Имя Путина, не имя Владимир. А что, его имя не Яндекс Путин? Алиса услышала, и тихо вот так говорю, Алиса думает. А Яндекс Алиса услышала, такая, ты... Алиса! Сколько будет 2 плюс 2? 4. Что это я ответила? Прикиньте, человек... У меня масса загущается. Прикиньте, человек в маске завтра хотел нас вчера убить. Да. Ну, нет, не убить. Но нет, у него в руках ничего не было, он просто с нами заговаривал. Такие Я пироги. типа в руках держала слайм. Вот, он подошел, говорит, можно мне его потрогать? И сами понимаете. Она ему дала потрогать. Нет. Я ему дала ее слайм потрогать. Нет. Такая вот масса у нас Моя получается. мама только на работе. Да у меня уже где-то минут 30 дома. 24 минуты мы снимаем. О май гад.
О май гад был. Артем, ты крейзи. Мы с тобой крейзи. Дай этот слайм. Нет. Я в него это добавлю. Говно же получится. Бо! А что ты это не показываешься? Я страхолюдина. Нет, я не страхолюдина, мне просто стыдно. От того, что я не умею делать слаймы. Все, набери в руки слайм. Подожди, сейчас. А я этот подберу. На. Я подстриглась под каре. Блин! Я подстриглась под каре минуту назад. Секунду, да. Чтобы быть сейчас в тренде, я подстриглась под каре. Но что-то не помогло, нифига не помогло. Он потом будет такой же, как тот слайм, да? Как который я сейчас мешала, да? Чё? Он потом будет такой же по консистенции. А, как да. не будет липнуть. Yes. Спасибо. Будем с тобой лучшие подруги. Слаймеры. Да. Блин, можно тарелочкой мешать? Это как-то нам потом, мне кажется, будет 3 часа убираться. Давай сюда. Так, блин, опять. Блин, прочитай по губам. Ты лучшая СВП. Как? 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 Давайте теперь ты. Ой. А теперь ты попробуй. Иди в... Нет. Ты моё говно? Нет. Какое первое слово? Ты. Будто говно. Нет. Словно говно. Нет. Последнее какое слово? Говно. Ты моя. Моя говно. Ты моё. Нет. Ты. Какое среднее слово? Какое среднее слово? Да, я его перемешаю. Какое среднее слово посередине? Какое слово? Полная. Ты полное говно. Блин! Как ты? Я тебя, потому что... Я говорю, какое первое слово? Я поняла, что слово из 3 букв. Ой, предложение из 3 слов. Я говорю, какое первое слово? Ты говоришь, ты. Да. Я говорю, какое последнее слово? Ты говоришь, говно. Я такая, потом через несколько минут, какое третье слово? Ты говоришь, полное. Я легко обмануть. А что ты не показываешься зрителям скучно? А ты не хочешь еще один слайм делать? Хочу. Слайм. Еще добавляем клея, чтобы у нас была... Давайте одна помогу, давай с тобой вместе. Давай. Только ты мне одну Давай секунду. только закрой. Да, закрой сейчас руки, помогу тебе. Значит, засох. А через сколько, кстати, мой желтый слайм уже вонять начал? А? Мой желтый слайм уже тухлятин начал вонять. Сколько, кстати, Добавляем весь. сколько этот, кстати, будет? Весь оставшийся дом. Как раз мы на 3 части разделили. Я вас люблю, подписчики. Кактусики. Ананасики! Розовые причем. С черным фоном причем. Да, по-моему, бесит. Как бы у меня несколько аватарок, как у тебя. Да. А ты смотрела, какие? Нет. О, у тебя вся попа в этом, в воде. Давай теперь я что-то добавлю. Давай. Да, ты добавила? Да, подожди. Добавляй, знаешь. Вот, смотрите. Вот мой аккаунт. Кстати, у меня вот такая коронка есть. Вот. Как ты это сделал? Знаешь, как получить ее? Смотри. Заходишь сюда. В сообщение. Сообщение. Выбираешь лайки, не вот этот, а какой-нибудь лайки. Любой. Там несколько сообщений от лайки есть. Любой. Допустим, вот этот. Вот. Защити планету. Выбираешь игру. Нажимаешь, смотри. Нажимаешь играть. И там ты ловишь этих, и потом тебе дают коронку. Смотри. Вот, допустим, я играю в игру. Допустим, поиграла. Все.
Потом я самое последнее сообщение, первое точнее, я написала: поздравляю, вы получили, пишу посмотреть, точнее забрать. И все. Вот у меня. Стоп, у меня было 155 подписчиков, 158, а теперь 155. Кто-то отписался? Офигеть, ребята! Если у вас мало ингредиентов, то есть всего лишь 2 способа. Не знаю, почему мы так тупим. Я сейчас это добавила. В общем, обычный клей, ПВА и этот, как его там зовут? Загуститель. Нет. Пену. Нет. Паста. Нет. Шампунь. Вкусы, в общем. Ароматизатор. Да, добавляем пенку. Гель. Гель, пофиг. Она новую добавила? А ничего не снимала? Нет. Вот да, покажу нашу переписку. Только ты ее не читай вслух. Хорошо? Подписчикам. Красиво читай, на которую я пальцем показываю. Смотри. Поняла. Все прочитала. В 3 часа ночи Насте надо было куда-то бежать. А у тебя больше клея нету? Что, еще хочешь добавить? Угу. А что, не хватает? Да, нормально. А, тут же слайд. И опять делать все Милана. Ну, блин. Ты мне не говоришь, я тебе переписку как бы читала нашу с Лерой. Блин, я ж тебя не пропиарила. Хочешь, я тебя еще на YouTube пропиарю? Хочешь, я тебе, кстати, когда я к тебе Меня в на гости, ютубе нет. я тебе могу добавить в YouTube? Нет, не хочу снимать. Ну, в лайке же ты не хочешь. В лайке же ты снимаешься. Ну, Вася, это другое дело. Посмотри, на нее кто-нибудь подписался? У меня 55 подписчиков. Больше, чем у тебя. На 15 подписчиков. Дай. Потом давай. Чего? Добавляем загуститель. А, нет. Гель. Я убираю. Мама, я тебе кто? ЛППВМН. Это как переводится? Самое лучшее подруга в мире. И плюс еще с добавлением А. Такая вот жижука у меня огромная получается. А ты что мои видео последние лайкала? Хочешь, покажу, как у меня видео новые? Давай. Вот, смотри. И сюда поставь. Запомните, запомнили, забудьте. Эй, малышка! А что такое? А, это видео. Прикольно. Можно с тобой сегодня такое еще снять. Смотрите, как кликасит. Он кликает? Угу. На стол положи и проверь. Да. Yes. Вы все молодцы тоже. Но вы не умеете такое с вами делать. А мы умеем. Ну, так шипит. Давай я сейчас сниму в лайк, как делать этот слайм. Потом. Давай это все назад запихаем. Эту пену сюда. Сюда загуститель. Давай загуститель добавим. Подожди!
когда-нибудь, я на голову никогда не выливаю. А ты мне йогурт. Ой, сипову мене догадаєш заіграти, коли мене... Детей йогурта. Нет. Вот такая вот штука. Давай я потом попробую перемешать. Блин, загуститель, он переборщили. Не, Мне даже кажется, его не надо будет перекрашивать, или лучше перекрасить не надо. Давай Лисе позвоним. Лисе, нафига. похвастаться, что у меня есть слайм. Она... Самодельный. Да, она только покупает их. Да? Она не умеет их делать. Ну, она не то, что лох, ну, если бы она себя не обзывала, я бы против нее ничего не имела. Тогда бы была просто не слайми. Настоящий. А так она просто не умеет. Фейстайм. Видел? Давай только без тебя. На ютубе ты можешь появиться. Сейчас с тобой подумаю. Так, сейчас покажу-ка вам я, в чем получается. Позвоним по обычному телефону. Вот чё. И вот это вот чутьело. Все мешаем, мы мешаем, мы мешаем, мы мешаем, мы уже полчаса снимаем. Почти 40 минут. Мы почти час прокакали на слайм. У меня, ладно, все под контролем. Я так-то не слепая. И не слепая. И все мы это сейчас мешаем. Хотите фокус? Забираем у нее этот слайм, и у нас получается такой слайм. Прикиньте. Хотите? Я вам покажу фокус. Берем пену и выпрыскиваем ее. Нет! И у нас получается вот такой вот выпихивается вот такой